Постоянное давление швабры. Подпружиненная швабра толкает швабру на пол с постоянным давлением 300 граммов, обеспечивает тщательную уборку в конце, как и в начале. Виртуальные барьеры и очистка зон. Разместите виртуальные запрещенные зоны и барьеры или направьте робота на очистку определенных зон и выполняйте их с помощью приложения Роборок. Специальные зоны без швабры. Установите зоны без швабры вокруг ковров, чтобы вы могли автоматизировать уборку, не беспокоясь о промокаемых коврах. Высокоточная навигация. Высокоточная система лазерной навигации сканирует вашу комнату на 300 мин, создавая карту Area-Time вашего дома. Точное управление водой. Точное управление водой дает вам контроль над количеством используемой воды, поэтому вы можете выбрать лучшее количество для уборки различных типов пола. И резервуар для воды тестируется в течение 1500 часов после работы робота. Автоматическое отключение воды. Вода полностью отключается, когда S5 Max пристыкован, так что вы можете оставить робота наполненным и готовым к следующей швабре. Длительная мощность. Интенсивное всасывание легко снимает грязь с твердых полов и затаскивает ее с глубоких ковров, в то время как большой аккумулятор 5200 мАч поддерживает его уборку до 190 минут в тихом режиме. Алгоритмы адаптивного планирования маршрута. Адаптивные алгоритмы рассчитывают наиболее эффективный маршрут очистки для каждой комнаты на основе формы и расположения препятствий. Таким образом, очистка происходит на 15% быстрее. Подробное планирование. Расширенное планирование позволяет устанавливать уборку в разное время в разные дни, даже при различном всасывании и уровне воды, для конкретных помещений или всего пола вашего дома. Умное пополнение. При уборке большего пространства робот подсчитывает, сколько места осталось для его уборки, и возвращается к достаточно пополнению, чтобы закончить, а не подзаряжать до 80% каждого раза.